Я Любовь Андреевна Раневская из комедии «Вишневый сад». О, мои грехи! Я всегда сорила деньгами без удержу, как сумасшедшая. И вышла замуж за человека, который делал одни только долги. Муж мой умер от шампанского, он страшно пил. И на несчастье я полюбила другого. Сошлась. И как раз в это время это было первое наказание. Удар прямо в голову. Тут на реке утонул мой мальчик. И я уехала за границу. Навсегда уехала, чтобы никогда не возвращаться и не видеть этой реки. Я закрыла глаза и бежала себя, не помня, а он за мной, безжалостно, грубо. Я купила дачу возле Ментона, так как он заболел там. И 3 года я не знала отдыха ни днем, ни ночью. Больной измучил меня. Душа моя высохла. А в прошлом году, когда дачу продали за долги, я уехала в Париж. И там он обобрал меня, бросил, сошелся с другой. Я пробовала отравиться. Как глупо, как стыдно! И вдруг потянула в Россию, на родину, к девочке моей. Господи, Господи, будь милостив, прости мне грехи мои и наказывай меня больше. Получила сегодня из Парижа. Просит прощения, умоляет вернуться. Кажется, где-то музыка.